Да, отсрочка была, но по ЦК ее забрали. А мама слезно просила дядю отправить документы. Он сказал, я не знаю, где они. Уже прошло где-то недели две, как я не дома. И за мамой некому смотреть. Кроме меня. Я единственный ребенок. Здесь в части документы подались. И я уже неделю жду, пока их там оформят. И мне вот сегодня пятница человек написал, что нужна еще Про склад сім'ї, хто може доглядати за мамою. Ну, це, типа, по факту, коли комісія приїжджала, вона все зафіксувала, хто проживає вдома і так далі. У мене куча важливих діл, куча проєктів, а я сіжу тут непонятно по чому. Я устал, очень хочу домой просто. Все, что я тут делаю, это хожу, кушаю, загораю на солнце, потому что жарко, пиздец. Мы тут прячемся, офигеваем. Вот. Хожу там, в душ, иногда стираю вещи. Что и чем я еще тут занимаюсь? Тоскую, типа телефоны забирают. Это единственное счастье, которое может, ну, не знаю, отвлечь и хоть как-то, не знаю, принести какой-то заработок, деньги, потому что нужно и кушать, знаете, и там какие-то сигаретки, там еще что-то. Вот, а где вся работа? Вся работа дома, на компьютере. Пиздец. Просто жду этой день, когда я отсюда выйду. Тут я уже две бригады пережил, и вот скоро будет новое знакомство, новая палатка. Новая неделя с понедельника. Это пиздец. Как-то. Ну и, конечно, я ищу свои плюсы во всем этом. Э, тренажерный зал. Вот уже сегодня третий день буду ходить. Вот два дня уже был, занимался. Грудная клетка у меня проходит. Вот насморк есть немножко. Такая жарит солнце. Бегаю часто, мочу голову. И якось вот так вот, ребята. Что вам рассказать? Пишите. Буду отвечать всем. У вас так много и на всех аккаунтах. Но это самое основное, на котором я веду прямые эфиры. Так что подписывайтесь, да, я на всех подпишусь. Всем респект на звездку.